Гардеробная в спальне вместо шкафа. Это самое тупое решение, объясняю почему. Во-первых, она занимает вот столько места, шкаф занял бы в 2,5 раза меньше. Во-вторых, она вмещает абсолютно столько одежды, просто мы просираем вот этот вот участок для того, чтобы к этой одежде подойти. В-третьих, вот за эти стены и их отделку нужно заплатить, там нужно предусмотреть отдельную электрику с отдельным выключателем. Плюс вы еще получаете вот такой вот наружный угол, который вот так вот будет безбожно оббиваться. Именно поэтому и гардеробные, и шкафы нужно доверять мастерам Земсбазы. Они вот такую дичь не творят, я их всему обучил. Просто запомните zemsbaza.ru, а вот такую вот хрень никогда не делайте. До свидания.